Это сирена сигнализации от любой машины. У меня стояла когда-то на бусике. Валяется в гараже. Сейчас посмотрим, что там внутри. Магнит тут большой, плата какая-то стоит. Когда-то я ее разбирал, пытался отремонтировать. Ну тут уже все поржавело. Что тут у нас? Сопротивления стоят. Вот они. Это два диода, конденсаторы. Эти, не помню, как называются, на трех ножках. Вот он сам динамик был. Конденсат еще даже какой-то. Вот он сам динамик. Вот проволока, которая там была, медная, намотана. Магнит пригодится. Единственное, что здесь пригодится с этого, так это вот этот вот магнит. Я думаю, даже его разбирать не надо. Он так не будет не таким хрупким в металле.